Поехали. Делаем сейчас с вами этюд чайник. Пожалуйста, Владик, ну хватит туда-сюда двигаться. У чайника что есть? Носик. Носик. Что еще? Крышка. Крышка. Что еще? Кипяток. А ручка? Ручка. Ручка. А кипяток внутри. Ну понятно, что внутри. Смотрите, чайники какие бывают? Которые на плите, да? Пузатые. Пузатые такие, которые, когда кипят, Толстые. свистят, да, толстые. А есть электрические, которые в розетку втыкаются, включается на кнопочку и кипит. Да, без звука. Кипит. Просто бульбушки бывают. Кипит. Вот мы сейчас с вами изобразим предмет чайник. Нет, подожди, ты тут сделаешь и пойдешь попьешь водичку. Что это такое? Вы вот ходили тут, с ума сходили, да? Где вы пить хотите? Поехали. Показываем носик у чайников есть, да? Вот. Сбоку носик. Вот ручка. Не вот так вот, вот. Вот. Молодцы. Муха залетит. Ручка на поясе. Это у чайника ручка. Сейчас делаем электрический чайник. Электрический, который в розетку включается. Где у тебя ручка? Вот, Слава, молодец. Агния, носик. Открываем крышку. Наливаем водичку. Закрываем. Пым. На плече кнопочку нажали, чтобы да, кипеть начал. Пым. И ждем. Стоим. Ноги на ширине плеч. Ноги шире. Вот. Нет. Он медленно начинает. Выключился, да? Наливаем. Это чайник, правда? Ну ничего. Наливаем. Получилось изобразить? Да. Давайте себе похлопаем. Каждый сам покажет. Надо попить. Попейте воды и начинаем.